excited, you want to go out and share the world. Позвольте я рассказать вам первую историю. Вы на этих выходных здесь, вы в восторге, и вы можете рассказать ее. Monday night you can't sleep. В понедельник вечером вы не сможете уснуть. Finally you get to sleep. Потом вы вдруг уснете. At 3 o'clock in the morning. И в 3 часа ночи. Someone starts to talk to you. Кто-то начнет с вами разговаривать. And that someone is God. И это кто-то, это Бог. And he comes to you. И он придет к вам. And says, you are very powerful. Ты очень сильный. Listen to Joe Garcia. Слушай Джо Гарсия. He says that I know I'm listening to you. И он скажет, да, я знаю, что я слушаю. Я, он скажет, я I'm listening to your desires. Я слушаю твои желания. I'm listening to your needs. Я слышу твои нужды. I care about you. Я забочусь о тебе. But I'm not going to do it for you. Но я не буду этого делать вместо тебя. I create miracles. Но я творю чудеса. You are a miracle. Ты сам чудо. And all I want you to do on the other side of town, here in Moscow, wherever you are in Russia, there's a barn. И что я хочу сделать, будь то в Москве или в другой стране России, есть какой-то амбар. And I want you to go to that barn. Я хочу, чтобы вы отправились в этот амбар. And that barn is everything you want in life. И вот I'm going to give it to you. И он говорит, в этом амбаре есть все, что тебе нужно для твоей жизни. Я тебе это дам. You want to be a millionaire, it's going to be there. Хочешь быть миллионером, там будет. You want to be a great leader, it's going to be there. Хочешь быть великолепным лидером, там будет все, что ты хочешь. Everything you want in life, all your desires, I'm going to give it to you. Все, чего ты хочешь в жизни, все твои желания, я восполню. But you have to travel to that barn. Но тебе нужно самому добраться до этого амбара. So, you wake up in the morning. И ты просыпаешься утром. And you say, oh my God, I'm crazy. И ты говоришь, о боже мой, жизнь ненормальная, сумасшедшая. I wasn't talking to God. Я же не разговаривал с Богом. But that was a bad dream. Это был плохой сон. But something inside you. Но что-то внутри вас. Something inside you tells you, you gotta go. Что-то внутри вас кричит, тебе надо идти. You gotta go. Ты должен пойти. So you get in your car. И садишься в машину. You forget about everything else in your life. Забываешь все остальное в своей жизни. You want, you're determined to get to this bar. Ты принял решение отправиться в этот амбар. And you race over. И ты to this barn. Гонишь на всех парусах в этот амбар. And the barn is about 2 kilometers away from the road. So you stop your car. And you get out of that car. And you run. I gotta get inside that barn. Everything is there. I'm gonna be a millionaire. I'm gonna be incredible. I'm gonna be a great leader. Мне нужно попасть в этот амбар. Там все, что мне нужно. Я буду невероятным лидером. Я буду богатым. У меня будут миллионы. I believe. Я верю. And you race to that barn. И ты бежишь в этот амбар. And you slow down. Замедляешься. And you realize. И понимаешь. There's no door. Нету двери. And you're thinking to yourself, how am I going to get inside that barn? И ты думаешь, как же я попаду в этот амбар? So you're determined to get in there. И ты принимаешь решение, я попаду туда. You know God was talking to you. Вы знали, что Бог говорил вам. You go to the back of the barn. Вы обходите амбар за ворот. No windows. Нет. You climb the barn. Вы взбираетесь на амбар. You don't imagine with your high heels it was tough, but you got there. Представьте, женщина с высокими каблуками, это трудно, но тем не менее вы это делаете. And there's no chimney. И нет никаких труб, ничего. Now you're so dejected. И вы сейчас такой печали. How can I be so crazy? Как я могла и мог быть таким нормальным? How can I believe in such a dream? Как я мог поверить в такой сон? How? How can I do that? Я мог так поступить. You're so exhausted. И вы настолько измотаны. You're giving up. И вы сдаетесь. And all of a sudden, и вдруг, you fall in a hole. Вы падаете в яму. You weren't paying attention where you're going. Потому что вы не обращали внимания, куда вы идете. And this hole is a very dangerous hole. Это яма очень опасная яма. And it's filled with sand. Потому что она заполнена песком. That is pulling you down. Которая утягивает вас вниз. And now you're mad, you're angry. И вот здесь вы уже и сердитесь. So you've gone from sad, dejected, от печального состояния, giving up on your dreams, когда вы готовы были сдаться, I'm now very angry. К такому сердитому состоянию. Before you know it, и прежде чем вы sand is up, успели очнуться, песок уже по грудь вам. And you realize if you don't do anything, и вы понимаете, если вы сейчас ничего не сделаете, you're gonna die. Вы умрете. You're gonna die. Вы умрете.
And all of a sudden, вдруг, when you made that decision, решение, you see a tree. Вы видите, когда вы уже опустили руки, вы видите дерево. You quickly take off your jacket. Вы снимаете свой костюм. Wrap it around the tree. Заматываете за ветку. And you pull yourself out. И вытягиваете себя. Now you're saying. И вы говорите. God talked to me. Бог говорил со мной. I'm determined to get in that heart. Я принял решение попасть в этот амбар. Я знаю, что я сумасшедший. 5 minutes ago, I was about to die. 5 минут назад я готов был умереть. I mean, I'm making my worthwhile to get in that barn. Я самое худшее, что только мог сделать, делал, чтобы попасть в этот амбар. You're running back to that barn. Я все сделал, чтобы попасть в этот амбар. You're getting closer. Вы бежите к этому амбару. Closer. Приближаетесь все ближе и ближе. And you stop. И останавливаетесь. You can't believe your eyes now. Вы не можете поверить своим глазам. That there is a door. Что дверь-то есть. And that door was wide open. И эта дверь широко открыта. And you walk into that. И вы заходите туда, в эту дверь. You can't believe it. И вы не можете поверить себе. And you go to the center of that barn. Вы походите в центр этого амбара. And all the tools that we're giving you here tonight. И все инструменты, которые вам даются здесь сегодня. That the universe is giving you, that God's giving you. Которые Вселенная дает вам, Бог дает вам. Is in that middle of that. Находится прямо посередине этого амбара. All you have to do is use them. Все, что вам нужно будет сделать, это использовать. Let me share with you the moral of the story. Позвольте мне вам объяснить мораль этой истории. You know that our soul, наша душа, knows everything. Знает все. It knows how to do. Знает как делать. What to do. Что делать. It knows how powerful we are. И знает, насколько мы сильны. On earth. На земле. It's our job to remember. Наша работа помнить. And help others remember. И помогать другим помнить. When God talked to you, когда Бог говорил вам, you felt good because you knew inside you. Вы чувствовали себя хорошо, вы знали внутри. That was 150% true. Что там 150% правда. When you raced to that barn, но когда вы поднялись на этот амбар, how come you did not see the door? Как же вы не смогли увидеть двери? Because you weren't ready. Вы не были готовы. Your eyes did not see because you're not ready. Ваши глаза не могли видеть, потому что вы не были готовы. And when you came back, и когда вы вернулись, you dejected, и вы перешили вот эти переживания, fell in that hole, вы упали в эту яму. The reason why, и причина, is because most people walk around in this life. Почему? Многие люди ходят в этой жизни. They've already died. Они уже умерли. And they don't know that they died. И они не знают, because they are not living life like they're supposed to. Потому что они не живут такой жизнью, которой должны были жить. They're not enjoying life like they're supposed to. Они не наслаждаются жизнью, как должны были. They're not reaching out. Они не достигают величия, которое есть внутри. They're slowly dying and they don't know that. И они медленно умирают и даже этого не знают. What happens? What wakes up the human soul? Но что происходит? Что пробуждает душу человека? When you're dying, когда вы умираете, nowhere to go, когда некуда you made a decision, когда вы принимаете you решение, made a goal, когда вы ставите цель, no matter what, you are going to reach and get into that barn. Независимо от чего-либо вы добьетесь. When that decision was made, everything changed. You were now ready to get into that barn. You were now ready to see that door. But guess what? Things are not given to you, no matter what you believe in miracles. No matter what you believe. That you need to still use the tools that God has given you to get to where you want to go. Просто так. Вам все равно надо использовать те инструменты, которые Бог дает вам. And when you use those tools, когда вы используете эти инструменты, and do it right, и поступать делать это правильно, you will be like a Dan Cattle. Тогда вы будете как Дэн Кретта. And Dan is coming up next. И Дэн будет сюда следующим. Бог благословит вас всех и будет вас благословлять. Собрание сегодня и завтра замечательная встреча. Я верю во всех вас. Спасибо!